Привет. Привет. А вы откуда? Ростов-на-Дону. А вы не услышала. Ростов-на-Дону. А я из Украины Херсонская область. Понятно. О а чем общаетесь? Только зашла. Ну какая цель у вас? Цель никакой. Я Россию. Просто... Я Россию выбрала с россиянами пообщаться. Да, а зачем? Ну, узнать мнение России. Хотят ли они, чтобы война закончилась или нет? Так, кто ж не хочет? А, а как-то россияне имеют возможность высказываться президенту своему, чтобы он закончил войну? Эту? Ну, конечно, имеет. Имеет? Каждый человек имеет возможность высказываться. Нет, Разве не так. Только если россияне хотят, почему тогда они не высказываются, и война дальше продолжается? Ну, вы просто задаете немножко странный вопрос. Многие хотят, но не всегда это возможно. Вам так не кажется? Силу каких-то обстоятельств. Ну, если есть возможность высказываться. Ну, хорошо, ты высказался еще, дальше. Ну, выйти, твоя... выйти на протест какой-то, потребовать прекращения убийств людей и так дальше. Зачем? Чтобы война остановилась, вы же хотите этого. Ну мы хотим на своих условиях, чтобы нас. А, а какие-то условия? Что за условия? Ну какие? Свои условия, которые нас устроили. Это какие? А это, ну вам же президент озвучил какие. Не дуг, я с вами общаюсь не с президентом же. Ну вы же знаете примерно, какие условия. Нет. Не знаю, что он там, что он ляпает, это его проблемы. Мне все равно, мне интересно, что народ российский думает. Какие условия? Ну, первое, чтобы ä, те области, которые мы считаем своими, чтобы э, вышли оттуда во э, войска, в как это называют, ваши страны. Вот, все. То есть вам нужны земли, территории. И тогда война остановится. <звук> Такое себе. А скажите, пожалуйста, а вам как россиянке нужны вот эти земли? Вот, Например, Запорожская область вам нужна? Конкретно мне земли не нужны. А зачем тогда они нужны России, если народу не нужны? Конкретно государству? Угу. Ну, я думаю, что ну, там есть полезные ископаемые, например. У вас у вас, они, например, у вас на... свои есть полезные ископаемые. Что? У вас же своих есть очень много полезных. Самая богатая страна по полезным ископаемым да, это ну, Россия. Так, есть, но нам мало. Мы еще хотим. Ну Я так думаю. А что народ от этого будет иметь? В ну, смысле, что будет иметь? Ну, у вас своих, смотрите, в России на данный момент Российская Федерация самое большое государство. Вся таблица Менделеева есть в России. Все, что, все, что есть под землей, находится в России. Вы, вы что, очень хорошо а живете, все. вам всего хватает? Да, всего хватает. Россиянам всего хватает, вы хотите сказать? Ну, хорошо, а может, вы мне перескажете, чего, ну, вот, допустим, мне, чего мне не хватает? А Я вас не хватает? знаю, чего, если у вас лично все есть, и вы хорошо чувствуете себя в финансовом плане, это же не значит, что россиянам всего хватает. Что народу, что народ получит от этих полезных ископаемых в Запорожской области? Ну, вот смотрите, допустим, у нас там, мы продаем газ, мы продаем нефть, мы продаем оружие, мы продаем, ну, там, допустим, зерно и так далее. Ну, не будем перечислять все, все, что мы Россия продает. Вот, на эти деньги строятся, инфраструктура развивается, оплачиваются пенсии, оплачивается образование, медицина и так далее, ну, как бы развиваются, ну, социальные сферы. Да, а важно? почему у вас это все не развивалось до Запорожской области, до захвата Запорожской области? Почему не развивалась? развивалась? Так если у вас Почему? все и так развивается, зачем тогда Запорожская область? Ну, смотрите, вы либо не могут, либо не выводите меня на какой-то ответ, непонятно, но вы же сами все прекрасно. Я, понимаете. Не, я, я, я призываю к вашей логике. Ну, какой логики? Но а если у есть. вас если у вас все развивалось. Да, э, то зачем тогда нужны еще какие-то дополнительные ресурсы. При этом вы тратите уже те, которые у вас есть, при этом еще и люди погибают. Ладно, вам на украинцев все равно, вам украинцев не жалко. Вы не считаете жертв детей, женщин, стариков, которых вы убиваете, военных наших. Ладно, вы, вы на нас вам все равно, а своих же жертв вы отдаете. И при этом вы получаете какие-то ресурсы, непонятно какие э, при том, что у вас уже ну, кстати, до этого были ну, ресурсы. Милая девушка, но ну, там же не только в ресурсах, да, идет вопрос. Там идет вопрос там, о безопасности. Я думаю, там на самом деле очень много есть моментов и вопросов, о которых мы с вами не знаем и не можем э, в силу своей... Но своих... мы с вами можем предположить. У вас, у вас какая профессия, извините? Я врач. Вы врач, прекрасно. А врач какой? Стоматолог, практолог. Отлично, у меня муж там тоже вот, вот, класс. Вот вы, вы учились в институте, но вам явно не преподавали там финансовые, понимаете, там я не знаю какие-то исторические факультеты и так далее. Вы не можете оценивать всю ситуацию. И мы сейчас просто льем воду, которая не, не. мы труски, можем, ничего, Мы нет. можем, следуя из ничего. тех знаний, которые мы, мы уже с вами обладаем сейчас на данный момент. Делать какие-то с вами вы умозаключения и выводы. Демок... Я, может быть, не историк, я не профессионал она, в истории. Она ни к чему не приведет. Вот мы сейчас с вами поговорим. Не приведет. Я это... хочу просто понять: я хочу понять, как думают, как мыслят россияне. Но вот если это... у вас и так все хорошо развивалось, то зачем вам еще дополнительные ресурсы? Если у вас плохо развивалось, э, как вы говорите, то чем помогут Ведь новые смотрите, ресурсы, если вы свои смотрите, вы используете знаете, так, так, как нужно? Возьмем э, Соединенные Штаты Америки, да? Мы тоже богатая страна на самом деле, так Ну и что? У них тоже у них тоже очень много полезных ископаемых и все у них в принципе есть. Но почему-то я не знаю, они постоянно то Иран им мешает, то Афганистан им мешает, то еще чего-нибудь им мешает. Да, они постоянно на Ближнем Востоке пытаются установить свои а, силы там а, нефть качать и так для чего? Ну они же так хорошо живут. Нефть, типа как, они пришли это, это на Ближний Восток, ваши, ваши лучи, они пришли на, на Ближний Восток, себе. оккупировали какое-то государство. Берем французов. французов берем. Давайте так. А давайте по, по одному, стране, давайте по очередному а? разберем, по очередности Почему? разберем. По очередности. Давай. По очередности. Давай. Вы считаете, что Америка пришла в какое-то государство Ближнего Востока, его оккупировала и за просто так захватила ресурсы и выкачивает их, да? Естественно. А вы не знали об этом? А какое государство, вот государство российс э российское Америка оккупировала? Иран. Вы не знали об этом? Нет, это Иран это не осталось, оккупирован Америкой. Там не нет, висит нет, нет, американский флаг, этого... там не действует там закон меня... Америки. Там стоит, стоят американские базы. В Иране не стоят американские базы. И, нет, полностью контролируются Соединенными Штатами. Америки. В Иране не стоят Вообще, американские сейчас, базы. На сегодняшний день, на Ближнем Востоке, если мы берем, э, то там практически, там была, вот мы, Россия была, допустим, в, в, Сирию, да, в Сирии, но сейчас она оттуда ушла. Вот, Поэтому для чего? Ну, Америка, а, она тоже. Америка много, ушла из Сирии. Я говорю про Россию. А да, Россия ушла из Сирии, да? Да, ушла. Но там сейчас находятся, допустим, американские базы. с доброй воли. Ну, вы понимаете, это э, обсуждение ни о чем. Как ни вот о чем. Мы высказываем мнение. Я хочу понять, зачем России откуда? нужны наши территории. Я хочу потому разобраться, за что самая погибают самая россияне. россияне. Они, они в Африке, у них находятся их там под руководством Франции. Находится в многих населенных пунктах, откуда они выкачивают там золото, э, руду и так далее. Англичане, поэтому вот а они Финканская, типа бесплатно захватили французы, французы захватили какое-то африканское французы захватили, захватили какое-то гос... какое государство аф африканское и бесплатно выкапывают оттуда ресурсы. Свои, да. а вы об этом не знали? А какое государство? Мали, например. Мали оккупирована да, Францией? Да. Но там в Афике, очень много маленьких государств. Если вы э, в это вникнете более детально и начнете читать, то, может, вы... Я вникала. Очень на... я вникала, я вникала, я вникала. Я вникала, и я могу вам четко и твердо смотреть. сказать, что и ни одно, ни одно, ни одно в мире государство mm -hmm. не занималось тем, чем занимается на сегодняшний день Российская Федерация. Ни одно из государств yes. не оккупировало... Ah чужое государство и не ворует там ресурсы, как это делает Российская Федерация. Не присоединяет другие города, области, страны к своей территории, не называет их своими. Ни одно государство так не поступает со времен Второй мировой войны. Потому что есть договор, есть границы, они признаны, и никто не имеет права их нарушать. Если где-то и происходят боевые действия, какие-то столкновения, какое-то государство туда вмешивается, это не дает права России, это никак не оправдывает Россию в ее действиях на сегодняшний день. То, что совершает Российская Федерация сегодня, это преступление против человечества, это геноцид украинского народа. Мы с целью захватить территорию. Вы но геноцид устроил Израиль в Газе. Вы, Девушка, какая площадь, какая площадь Газы, вы знаете? Она, да, он очень маленький. Да, э, какая площадь Газы? Я не знаю. Как он, вы Донец думаете, по... как вы думаете, Бахмут? вся, вся Газа. Как блин, вы думаете, Бахмут, раз, город Дон Бахмут Донецкой области, больше чем Газа или меньше чем Газа? Что что? Сейчас. Город Бахмут Донецкой области больше Газы или меньше Газы? Бахмут. Ну, я думаю, плюс-минус, может быть, в одних пределах. Одинаково. Бахмутский, Бахмутский но, район, Бахмутский район чуть-чуть больше, Бахмутский район чуть-чуть больше Газы. При этом Российская Федерация уничтожила не не только один Бахмут, много городов поселков, сел, деревень и преступления Российской Федерации против украинцев: расстрелы, убийства, казни Нет, мирного не населения. Не есть, мир да, оборудов, да и... есть тех территорий, которые были выгнаны россияне. С тех территорий, с которых были выгнаны россияне. Я про какие-то казни. Это рассказывают на украинском телевидении. Нет, это не на украинском теле. Можно, можно это, это говорить? Это в ООН зафиксировано, Есть признание вы перебиваете суда. Просто. Вот смотрите, вы все меня перебиваете меня. Я, я вас я говорила, ли? вы меня перебили. Нет, нет, вы просто Не, не я, сказать, я не говорила, не я, я говорила за преступление России. Вы меня перебили. Вы сказали, что это украинский какой-то телевизор. А я вам говорю это не украинский а. телевизор. Это признано да, международно. Это, это международно это, признано. Не, ну, нету ни одного материала доказанного про то, что кто-то там что-то убивает, кого-то на мирных жителей. Есть. Объясню почему. А, есть, отчет есть отчет что ООН. Да, есть отчет ООН. Есть отчет ООН. Есть решение. Есть. Его нету. Нету. Где? покажите. Покажите, сколько погибло людей на Украине за за это время, за за четыре года войны мирных десятки тысяч. Нет, ну вы официально зачем мне, мне официальные данные? Так, нам надо отчет ООН, да? Вы говорите, его нет. Ну, я говорю, у меня официальные данные, да, сколько. Да, официальные вы... данные ООН. Я говорю. Мы да, говорим да. о преступлениях, а потом перейдем, к сколько вы убили людей в Украине? А в общем. Мы же говорили о преступлениях, о казнях людей. Вы говорили, что да, этого нет, знаю. что это телевизор показывает только. Да. Да. А вы следили? Вы изучали документы, решения международных организаций, э, то, что они требуют от России, к чему призывают Россию? Вы за этим всем следили? Ну, зачем мне это? Оно не имеет никакого. То, что они там болтают, это их проблемы. Mm. Они вообще на это А стреляют, то есть вы даже за этим да, не следили? Да, да. На ООН и вообще на всю эту организацию в целом вы... он в принципе как организация не То есть вы за этим, вы за этим не следили, но вы четко знаете, что этого нет, правильно? Да, я знаю, потому что у меня есть ну как бы знакомые, которые заходили непосредственно набрали у вас в Мариуполе Херсон и так далее. Я знаю, им какие приказы отдавались и что они там делали. Примерно плюс-минус. Может быть, не все, конечно, но. Доклад ООН э, свидетельствует о многочисленных преднамеренных убийствах украинцев российскими военными. В первые недели вторжения в Украину российские вооруженные силы совершили суммарные казни и нападения, которые привели к гибели сотен мирных жителей. Об этом в среду заявила глава мониторинговой миссии ООН в Украине Матильда Богнер предоставляя новый пытаюсь доклад, пытаюсь, предоставляя пытаюсь, новый пытаюсь, доклад, документально подтверждено 441 убийство. Это на 7 декабря 2022 года. Это сразу же после ваших преступлений в этом же году. В новом докладе, а сейчас еще больше, в новом докладе миссии детально описываются случаи убийств российскими солдатами, жителей городов и деревень Киевской, Черниговской и Сумской области. Украины с 24 февраля по 6 апреля 2022 года. Суммарная казнь, юридический термин, означающий казнь, которую приводит, означающий казнь, которую приводит исполнение без справедливого суда или на основании быстрого, неудовлетворенного административного процесса то есть с юридической точки зрения речь идет о преднамеренном убийстве по словам богнер суммарные казни которым, о которых говорится в отчете могут быть квалифицированы как военные преступления они совершались в нескольких населенных пунктах на, кра... на некоторые из них пострадали более других. Одним из таких стала Буча, которую российские э, войска удерживали с 5 по 30 марта. За это время, согласно закументированной да, миссии, я читаю подождать. до конца. Вот это за это чуть-чуть еще, чуть-чуть осталось, чуть-чуть осталось. Терпение, даже даже вам не неприятно слушать причины. о преступлениях ваших военных? А здесь, почему? Потому что за это, это время, за это время, за это время, согласно, это отчет комиссара ООН, это не постановка. В Буче, в Ирпене, в Киевской, Черниговской, Сумских областях работали международные следователи, которым дали полный доступ. Полный доступ. Они проводили э, расследование, они делали эти оценки. Не только украинцы заявляют, что россияне преступники. Это заявляют международные организации. Несколько стран, 8 по-моему стран, признали действия России против украинцев геноцидом. Несколько государств и организаций признали ваше государство террористическим государством, ваши действия террористическими. Понимаете? Вы не хотите слушать о, о преступлениях? Зачем тогда вы мне сказали показать вам документ? Отчет открыть вам? Показать? Отчет, отчет что открыть, показать, показать это не имеет никакой э, достоверности и э, достоверности. для вас ничего не имеет достоверности, потому что вам приятнее верить в то, что вам рассказывают. Вот официальный сайт ООН, и здесь официальный сайт ООН. И здесь отчет, здесь отчет о преступлениях, о суммарных казнях. В смысле? Расскажите лучше про стоматологию. О суммарных казнях, да. об убийствах да здесь хорошо. отчет, доклад, расследование. Да с ним с этим докладом. А все вам все равно? Доклад. Тогда зачем вы говорите, что вы не преступник? Давайте поговорим о стоматологии. Зачем? Вы не, хорошо, буду? Я нет, не я больше, с вами и не и говорю и про и стоматологию. Нет, я нет, я нет, с вами нет, я с вами не говорю про стоматологию. Я с вами говорю о том, что совершает Россия. Вы сказали, что России нужны наши территории. Я спрашиваю, зачем? Вам плохо жилось? Вам плохо жилось? Да, получается, нам плохо или неплохо. Так а зачем тогда вы напали, убиваете почему? людей? Это не решает, э, не вы не решаете, не мы не решаем. Как вы не решаете? Вы мне в начале нашего общения сказали, что вы имеете право голоса в России. Что ж вы не решаете? Мы имеем право голоса. Да, так а что вы не решили, если имеете? А вы не решили? А вы не решили? А мы решаем. Мы убиваем российских что оккупантов. Вы что вы решаете? Мы убиваем российских оккупантов пакуют по всей Украине, у вас мужики не Не, были? у нас не пакуют, у нас война, у нас война, и у нас насильная мобилизация. Мобилизация не может быть добровольной. Слово мобилизация означает, что надо мобилизоваться, надо всем это делать. Поэтому у нас так. А у вас, если нет войны, почему у вас насильно отправляют? Почему шьют дела? Почему шьют дела россиянам и грозят тюрьмой, Вместо этого предлагают подписывать контракты. Почему ваш народ довели до такого состояния, что ваши россияне вынуждены подписывать контракт, чтобы оплатить кредиты, ипотеки, алименты и так далее? Почему ваш народ доведен до такого состояния? Самое большое государство, самое богатое в мире, государство, которое могло быть жить на уровне Америки или даже лучше, но ваши люди продают свою жизнь свое здоровье за деньги, за интересы вашего Путина. Такое... Это факты. Посмотрите интервью ваших военнопленных и посмотрите, что их привело к тому, чтобы взять оружие в руки и пойти совершать преступление. Посмотрите на уровень образования в России, посмотрите на уровень жизни в России, на каком уровне жизни россияне живут, уровень в мире жизни россиян, самые богатые в мире государства. Кто вам об этом сказал? В документах, в отчетах, в документах, в статистике, а лишь для нее документ не документ, для нее тоже ничего не значит. 46 тисяч гривень уже на банці рухаємося далі наша сьогоднішня мета 150 зробити. Будь ласочка, долучайтеся, приєднуйтеся, ми збираємо на обладнання для е, підрозділу е, безпілотних систем азовців наших. Пліс, підтримайте, задонайте, допоможіть нашим хлопцям знищувати тих. Техні... Їй неприємно стало слухати про Бучу. Це все придумане, це все телевізор, це все неправда, звичайно. Але Запорозьку область вони хочуть захопити, то для неї це правда. А яким чином вони це роблять? Як вони, як вони це роблять? Її не хвилює. Її хвилює Газа, її хвилює, що робить Америка, що роблять її люди, росіяни, які колись, колись хтось із них виживе і повернеться на Росію, які колись повернуться в її Ростов-на-Дону і будуть робити те саме, що робили тут з українцями. І дай Боже!